5 мотоциклов отправили на спецстоянку за неделю сотрудники ГАИ на Сахалине. В профилактических рейдах по контролю за обстановкой с движением мототранспорта участвовал мотопатруль. Скрытое наблюдение также вели полицейские на автомобилях без цветографической окраски. В госавтоинспекции Сахалинской области сообщили, что всего проверено более 30 водителей такой техники. 12 из них не имели прав на управление, в том числе 3 несовершеннолетних.